Маврикии бывают такие чудеса. Только что мы сейчас обнаружили Илью супер большим аккумулятором для телефона. Не, а что такого-то? Ну надо мне телефон зарядить, надо. Ну и что, вот он с тобой такой. У вас такие батарейки, у меня такая. Чего вы пристали вообще, а? Да, он специально привез его на Маврикии с собой. Вот пристали.